Здравствуйте! Сегодня мы с вами научимся вязать шнур из завитков с пико. Для работы нам потребуется пряжа секционного крошения и крючок. Начинаем выполнение нашего шнура с 5 воздушных петель. Выполняем 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Далее вяжем 2 столбика с 2 накидами незавершенные в самую первую воздушную петелечку. Первый столбик с 2 накидами. Далее второй столбик с 2 накидами. Оба незавершенные. Выполнили. Далее выполняем столбик с 3 накидами незавершенный. 3 накида на крючок, вводим крючок в эту же петлю и выполняем столбик с 3 накидами незавершенный. Теперь все петли на крючке провязываем вместе. Наш пучочек готов. Это будет основа для нашего завитка. Я остановлюсь и давайте посмотрим. Сначала мы выполняем с вами столбики без накида над столбиком с 3 накидами, затем над воздушными петлями, затем над этим столбиком с 2 накидами и затем над этим. То есть вяжем по спирали. И потом в противоположном направлении. Давайте посмотрим, как мы будем это делать. Над столбиком с 3 накидами, вокруг него точнее, будем вязать 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. Теперь переходим на воздушные петли. Вокруг них вяжем также 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. Теперь переходим на этот столбик. Вокруг него выполняем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Разворачиваем работу. У нас остался один столбик, вокруг которого мы также выполняем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Теперь давайте остановимся, посмотрим, что у нас получилось. Вот так мы обвязали с вами столбиками без накида наши столбики. И теперь вяжем в противоположном направлении. Разворачиваем нашу работу. Выполняем одну воздушную и, не пропуская ни одной вершинки, с самой первой начинаем вязать столбики без накида. Вяжем сначала 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Связали. Далее переходим на следующую сторону. Опять вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте остановимся и смотрим. Наша серединка завитка готова.
Далее мы с вами будем вязать столбики без накида с пико из 3 воздушных петель. Вяжем сначала 7 столбиков без накида и пико. Выполняем первый столбик без накида. Далее 1, 2, 3 воздушных. Вводим крючок в вершинку нашего столбика и захватываем боковую нить. Далее рабочую захватываем и выполняем соединительную. Пико готово. Первый столбик с пико готов. И так продолжаем. Второй столбик с пико. Далее третий столбик и пико. Четвертый столбик и пико. Пятый столбик и пико. Шестой столбик и пико. И седьмой столбик и пико. Пико из 3 воздушных петель. Выполнили 7 столбиков с пико. Опять же, давайте остановимся, посмотрим, что у нас получается. Вот уже одна сторона завитка у нас готова. И мы теперь приступаем к выполнению другой стороны. Разворачиваем работу. Вяжем еще 5 столбиков без накида с пико. 1 столбик без накида и пико из 3 воздушных петель. 2 и пико. 3 и пико. 4 и пико. И 5 и пико из 3 воздушных петель. Выполнили. Вершинку следующего столбика мы выполняем столбик без накида и пико из 3 воздушных петель. И в эту же вершинку выполняем полустолбик и пико из 3 воздушных петель над его вершинкой. В вершинку следующего столбика мы вяжем столбик с 1 накидом и пико из 3 воздушных петель над этим столбиком и столбик с 2 накидами в вершинку этого же столбика и опять же пико из 3 воздушных петель. Выполнили. И теперь очень внимательно мы выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3 накида на крючок в вершинку нашего пучка. Пико мы с вами здесь не делаем. Теперь мы работу разворачиваем и смотрим, что у нас получилось. Поправляем немножко наш красивый нежный завиточек и смотрим. Вот такой красивый завиток из пряжи секционного крошения у нас получился. Так он по лицевой стороне смотрится, так он смотрится по изнаночке. Вы можете один такой завиток использовать для создания сережек или каких-либо других украшений. А мы с вами продолжим работу и свяжем
посмотрим, как выполнить основу для следующего завитка, чтобы у нас получился шнур. Разворачиваем работу на лицевую сторону. Выполняем 4 воздушных петли. 1, 2, 3, 4. Выполнили. Далее выполняем 2 столбика с 2 накидами в вершинку столбика предыдущего ряда. Первый столбик с 2 накидами незавершенный и второй столбик с 2 накидами незавершенный. Далее в вершинку этого же столбика мы выполняем столбик с 3 накидами. Опять же, он у нас незавершенный. Выполнили. И теперь все петли на крючке провязываем вместе. Наш с вами пучочек готов. Это и будет основой для следующего нашего завитка. И точно так же, как в первом завитке, мы начинаем вязать столбики без накида. Выполняем 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. И теперь переходим на выполнение 7 столбиков вокруг воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. Далее мы выполняем 5 столбиков вокруг этого столбика и 5 вокруг этого. Вяжем. 1, 2, 3, 4, 5. Разворачиваем. И у нас остался один столбик с 2 накидами. Выполняем. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте остановимся и смотрим. Первый ряд нашей такой навязочки готов. И теперь мы будем выполнять следующий ряд. Разворачиваем работу и выполняем. Берем поудобнее, выполняем одну воздушную и начинаем с самой первой вершинки. Выполняем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Далее опять 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Наша серединка готова. Сейчас я разверну, вам покажу. Вот, и мы приступаем теперь к выполнению наших столбиков с пико по этой стороне. Вяжем 7 столбиков без накида с пико. Первый столбик и пико из 3 воздушных петель. Второй столбик и пико из 3 воздушных петель. Третий столбик и пико. Четвертый столбик и пико. Пятый столбик и пико. Шестой
6 столбик и пику. И по этой стороне последний 7 столбик. Пику из 3 воздушных петель. И опять же остановимся и посмотрим. Наша одна сторона завитка готова. И теперь мы приступаем к выполнению следующего обвязки следующей стороны. Выполняем еще 5 столбиков с пиком. 1, 2, 3, 4, 5 столбик без накида с пику. Далее мы вяжем вершинку следующего столбика, столбик без накида и пику. Далее полустолбик в эту же вершинку и пику из 3 воздушных петель. В вершинку следующего столбика вяжем столбик с 1 накидом и пику из 3 воздушных петель. Далее в эту же вершинку столбика в предыдущем ряду вяжем столбик с 2 накидами и пику из 3 воздушных петель. И нам остается с вами выполнить столбик с 3 накидами в вершинку нашего пучка. Напоминаю, здесь пику мы не вяжем. Теперь работу разворачиваем и смотрим, что у нас с вами получилось. Поправляем наши серединки объемные, красивые. Вот такие у нас с вами завитки получаются. Изнаночка, лицевая сторона. И опять же, для того, чтобы приступить к выполнению следующего элемента в виде завитка, вы выполняете 1, 2, 3, 4 воздушных, 2 столбика с 2 накидами в вершинку столбика предыдущего ряда. Столбики с 2 накидами у нас с вами незавершенные. И 1 столбик незавершенный с 3 накидами. Все столбики провязываем вместе, и этот пучок и будет являться основой для следующего завиточка. Длину шнура вы регулируете самостоятельно. Мы с вами научились вязать красивый нежный шнур из завитков. Так он выглядит по лицевой стороне. Так наш шнур выглядит по изнаночке. Вы можете связать несколько завитков и соединить их. И у вас получится вот такой красивый, необычный и нежный цветочек. Творческих вам успехов!